Как я обещал ранее, попробую поиметь вот с этой на первый взгляд игрушки, а на самом деле простейшего теплового двигателя, пьющей птички, какую-нибудь энергию. Попробую напечатать генератор и преобразовать механическую энергию этого утенка в электрическую, после чего зацепить потребителей. А будет ли такой генератор что-нибудь питать? Сколько такой стенд сможет проработать на 5 мл воды? И сколько вольт будет выдавать данный генератор? Об этом ты и узнаешь в сегодняшнем видео. Нажми на кнопку, получишь результат. Вот это на первый взгляд простая игрушка, работающая на принципах теплового двигателя, может совершать работу почти 4 часа на 5 мл воды. Не верите? Давайте покажу. Источником энергии здесь является разность температур между головой и хвостом, поэтому модель не является вечным двигателем, как пишут некоторые, но является простейшим тепловым двигателем за счет фазового перехода рабочего тела. Холодильником здесь является голова, покрытая материалом, и охлаждается на пару градусов за счет испарения воды. Попробую чуть позже рассказать, как все это работает. Я считаю, что неплохо, не так ли? Ведь в теории увеличенная модель такого стенда может служить в качестве насоса, выкачивая воду из-под земли, то есть встать на самозапитку. Я уже собирал не один испытательный стенд, давайте покажу один из них. Да, трудно тут будет объяснить словами. Как видите, эта группа пьющих куриц в размере 5 особей вращает вал только в одну сторону. Такие необычные роликовые подшипники, вращающиеся только в одну сторону, конечно же, мне подогнал Иван. Спасибо, дружище, за такие необычные ништячки. Подробно об этом стенде сейчас я не буду рассказывать. Эта конструкция спланирована для того, чтобы вращать небольшой маховик через редуктор. В общем, тема очень интересная для меня. Я уже отправлял видео в телегу с вопросом, как бы так попроще с этих стендов можно снять энергию, на что ребята мне посоветовали вот такую схему. Очень многие увидели вот так. На нижнюю тепловую часть зацепить неодимовый магнит, который будет пролетать возле катушек, тем самым преобразуя механическую энергию в электрическую энергию переменного тока. К счастью, таких магнитов в жестких дисках у меня очень много. Где я их взял, вы видели в прошлых видео. В общем, я начал ломать голову, как же все это разместить. И пришла идея, а зачем что-то колхозить? Ведь сама механика жесткого диска вполне позволяет. Тут не то чтобы переделка, а жесткое крушение жесткого высокотехнологичного аппарата нужна. Ух, сколько слов жесткий-то я сказал. Катушка, конечно, здесь очень слабенькая, но зато зажата с двух сторон мощнейшим магнитным полем, и зазоры между ними меньше миллиметра. Крепление для гуся я хотел вырезать вручную, но у меня же есть замечательный станок, так что воспользуюсь им. Для контроля воспользуюсь осциллографом, так как думаю, что на тестере можно вряд ли увидеть тот самый пик в милливольтах, он же будет кратковременным. Выглядит, конечно, обалденно. Эх, было бы время, зацепил бы все 10 куриц. Градация на осциллографе включена. Одно деление 100 милливольт, и вот такие результаты. 0,1 вольт, но этого, к сожалению, очень мало. Давайте попробуем собрать что-нибудь помассивней. В этом случае я хочу собрать банальный однофазный генератор переменного тока, получить постоянку с помощью диодного моста и попробовать зацепить какую-нибудь нагрузку. Конечно, это маловероятно, что он что-нибудь потянет. Про то, как я переношу свои мысли в 3D-объекты, не хватит и пару часов видео, так что не буду утомлять, а закачаю уже готовые модели на 3D Today. Печатать сегодня много, и на малыше, но я год буду печатать. Здесь нужна скоростная печать, и у меня есть такой станочек. Подгончик за подгончиком от чинийских друзей из компании King-Run меня очень радует. Вот и в этот раз мне прислали машину для воплощения моих мыслей в реальность под названием King-Run KLP1. Да не боись, обзора делать не буду. Станок собран и готов к печати прямо с коробки. Осталось только открутить 2 транспортировочных болта. Механика Core XY здесь стоит очень хитрая. С первого раза и не разберешься. Транспортировочную ленту я не буду сдирать, так как, возможно, разыграю этот станок среди подписчиков, если места не найду, куда поставить. На борту стоит операционка Clipper. Уж не знаю, хвалить ее нет, почитал отзывы. Все прям визжат от нее. Здорово, что принтер полностью закрывается. Давно хотел термокамеру, но пока ставить не буду, буду печатать простым пластиком.
Листики для калибровки пихать не буду, в надежде, что все откалибровано. Да и вообще станок должен сам откалиброваться. Но стоит же у него индукционный датчик. А вот стол по точкам, пожалуй, прогоню. Если он кривой, то принтер должен зафиксировать эти места. И очень хорошо, что поставили человеческий USB вход, а то на старых моделях я задолбался ломать SD-карту. Как сказали ребятки, принтер скоростной, так что подниму скорость печати до 300%. Посмотрим, не развалится ли. Вообще, зацепив по Wi-Fi эту машину, ты сможешь без проблем получать данные всех настроек, а также корректировать их. Ну и думаю, печать запустить без флешки, прямо с компа, планшета, телефона. Короче, если будет тебе интересен этот станок и ты хочешь прицениться, посмотреть, что стоит этот аппарат, оставлю ссылочку в описании. Посмотрите, качество печати на такой скорости, да вообще идеальное, на мой взгляд. Вроде все отлично напечаталось. Это был статор. Теперь надо создать ротор. Или наоборот. Чпунчик. Магниты, к сожалению, от жестких дисков все разные, но у меня есть убитые колеса от гироскутера. И там же стоят обалденные неодимовые магниты. А почему бы их оттуда и не дернуть? Тем более их там не один десяток. Представляю, как сейчас некоторые возмущаются. Ты что, магниты нагреваешь? Ты дурачок, что ли? Не знаешь, что им конец? Ребятки, да нагреваю я корпус градусов до 50-60. Или вы скажете, это тоже много? А как же электромобили в Арабских Эмиратах гоняют? Ведь там температура может достигать намного больше. Да, печатать очень много. Давайте немножко отойдем. На эту пьющую птичку я обратил внимание еще в молодости, решив, что это вечный двигатель. И первый раз я увидел ее в фильме «Чужой». Эта птичка стояла на столе, где обедала команда космического корабля. Вроде это первая серия 79 года. Также она была использована в «Симпсонах», где Гомер использовал ее, чтобы многократно нажать клавишу на клавиатуре. Ух и хитрый мужичок. Видел ее еще в нескольких фильмах, а также в видеоиграх. А ты где наблюдал такого пьющего утенка? Или вообще что-то похожее? Пиши буквы под видео. Рама принтера очень жесткая, и это радует. Катушка тут прицепляется на задней крышке. Я считаю, что это очень неудобно. Внутри принтера полно места. Но почему бы ее не закрепить сбоку? Тогда бы и пластик сам подсушивался. Пришло время намотки катушек. Сразу скажу, это очень геморройная тема. Вот такой советский станочек у меня есть, как раз для таких целей. Можно было, конечно, печатать деталь целиком, применив поддержки. Я напечатал разборные, так как не люблю тратить материал попусту. А вот эти диски послужат так называемой опалубкой, после чего они будут сниматься, чтобы катушки были как можно ближе к магнитам. Да, мне очень стыдно, что до сих пор не купил микрометр. Штангенциркуль здесь вряд ли будет честным. Ну хотя бы приблизительный диаметр знать. Заливать буду, чтобы изделие держало форму. Да что под руку попадется. И вот этот просроченный ПВА, я думаю, самое то подойдет. Катушки будут намотаны по 100 витков. И, конечно же, не как попало. Будут чередоваться по часовой против часовой. По часовой против часовой. Число катушек и магнитов в генераторе переменного тока должно быть четным. В моей версии, как вы уже посчитали, наверное, их 8. Ух, конечно, мотать. Пока сушится, поставлю магниты. Сами магниты просто буду вдавливать тесочками. Это очень упрощает сборку. Ведь не надо никакого клея. Магниты будут впрессовываться тоже не просто так. Здесь нужно обязательно чередовать полярность. Этот подшипник снят с поперечно-строчной головки видеомагнитофона. В телеге я уже показывал, как крушил данные видаки. Если не видел, да перейди да подпишись. Там есть еще много видео, которого ты не увидишь на YouTube. Вообще я всегда стараюсь использовать бэушные комплектующие. Вот эти, например, шурупы, выкрученные из никому не нужных видеокассет, для пластика они подходят вообще отлично. Некоторые в мусоре, да видят просто мусор. Ребятки, ну а как же переработка, чистота планеты? За эту тему уже пролечивают, да со всех утюгов. Так что если у тебя есть идеи сделать из ненужного предмета, который ждет своей очереди путешествия на свалку, переделать в полезную вещь, обязательно поступи так. И напиши мне или скинь ссылку на видео, что из чего ты сделал. Возможно, я и видео сниму за эту тему.
А вот и наконец катушечки подсушились. И пришло время их установить. Да, все предугадать и рассчитать, конечно же, невозможно. Вот и я сделал небольшую ошибку в моделировании. Банально забыл дорисовать защелки. Так что воспользуюсь методом плавления. Это на первый взгляд провод без изоляции. На самом деле он покрыт лаком, так что перед пайкой обязательно надо зачистить. Схему по подключению обмоток, я думаю, с легкостью вы найдете в интернете. На словах объяснить, думаю, будет непонятно. Здесь все-таки нужен рисунок. Статор и ротор отлично женились в этой напечатанной конструкции. Все-таки я считаю, что для таких целей нужны что-то вроде игольчатых подшипников. Потому что в этих просматривается хоть и мизерный, но все равно существующий люфт. Ну что, как говорят буржуи, момент истины. Сейчас посмотрим, вырабатывает ли этот генератор хоть что-нибудь. Одно деление у меня выставлено 2,5 вольта. И как видим, осциллограф нам рисует почти 4 вольта переменного тока. Не знаю, насколько это хорошо для такого генератора. Тем более, что статор и ротор еще не подогнаны. Тут потребуется тонкая настройка. Подцеплю еще стрелочный индикатор. И не важно, что у него написано на шкале. Как мне тут залечивали про децибелы, например. Это же банальный миллиамперметр. Вот такую амплитуду мы можем наблюдать. Жаль, что у индикатора нет отклонений в минусовую сторону. Но думаю, что частота импульса для зарядки вам и так понятна. Пришло время поставить диодный мост и сглаживающий конденсатор, ведь вся аппаратура у нас питается от постоянного тока. Диоды шотки я буду использовать в данном выпрямительном мосту, так как потеря на таких радиоэлектронных приборах я считаю минимальная. Как видите, спустя энное время утенок наскреб почти вольт, ай да молодца. Покажу одним планом, что это работает автономно и без каких-либо скрытых проводов, как это любят делать некоторые. Катерина, неси аккум 80-ки, будем затариваться электричеством. Да, конечно, 1 вольт, этого ну очень мало. И набрала эта установка 1 вольт почти за 1,5 минуты. А что если соединить таких несколько? Пластик, которым я печатал до этого, PETG, почему-то не сказал этого раньше. У меня подзакончился, так что вставлю вот эту ABS катушку, которую мне прислал подписчик. К большому сожалению, имя не запомнил, но все равно спасибо, друг. Но в облом мне прицеплять катушку назад, а корпус самой катушки поломанный и, к сожалению, на ролике не поставить, так что пришлось собрать вот такой размотчик. Печатью ABS у меня не было в планах, из-за этого я не стал прикручивать верхнюю крышку и дверку, так что временно накину и проверю, какая температура создается в рабочей термокамере. Без дополнительного нагревателя сверху я кинул стекло, а не родную крышку от принтера, но надо же мне как-то снять процесс печати. ABS и другие инженерные расходники очень чувствительны даже к минимальным перепадам температуры. Например, низ модели у тебя 100 градусов, а где-то в середине модели у тебя уже более низкая температура. Короче, будет неравномерная усадка, и твою модель просто деформирует. Для этого и нужна термокамера. Проволокой, что я мотал предыдущую катушку, закончилась. Возьму то, что есть, с диаметром намного меньше. В такую катушку данная проволока влетает аж на 350 витков. В общем, как я собираю этот стенд, вы видели ранее, так что пока отвлекусь от темы и хочу поблагодарить ребят, которые помогли мне купить этих пьющих утят, подкинув донаты. Ну а если и ты захочешь подкинуть, оставлю ссылочку в описании. Заранее благодарность. У меня есть еще несколько идей на этих утят, и думаю, что они для вас должны быть очень интересными. И чтобы не пропустить, советую подписаться и поставить колокольчик, чтобы оповещение приходило. Да и мне поможешь продвижением канала. Да, большее количество витков повысило напряжение. Поставил одно деление в 5 вольт и, как видите, почти 20 вольт в переменке показывает. Конечно, по току, я думаю, будет все очень печально. Надо было мотать чуть тоньше проволокой. Вообще таких, назовем их энергоблоками, планировалось 10 штук. Но я так мотать катушки. Давайте соберу из 3 схему. Да,
10 птичек выглядели бы потрясающе. Надо еще прикупить обмоточный провод и, наверное, мотать двойным слоем. Конденсаторы возьму более яркой емкостью на 3000 микрофарад с убитой материнской платы. Когда ты ставишь БУ радиодетали, обязательно проверяй. У этих ЕСР в порядке. Думаю, что на материнке не ставят говно. В теории, если посчитать, то такой механизм может отработать почти месяц на 1 литре воды. Потребляет курица всего 5 мл за 4-5 часов. Для продолжительной работы я хочу сделать автоматическую доливку жидкости. Как в учебнике физики за 7 класс. Если кто помнит, называется автопоилка для птиц. Принцип действия основан на действии атмосферного давления. Итак, если подводящая воду трубка находится ниже уровня воды в пробке и резервуаре, то вес столба жидкости уравновешен атмосферным давлением, и воздух в закрытый резервуар не попадает, поэтому вода не выливается из банки. Когда уровень воды понизится в кормушке, подающий шланг выйдет из воды, то атмосферный воздух попадет внутрь банки и будет выталкивать воду до тех пор, пока подающий шланг не окажется ниже уровня воды. Вот так просто можно автоматизировать подачу. Гениальный человечек из телеги мне подсказал, что эта система называется сосуд Мариотта. К сожалению, схема автоматической подачи воды не получится. Почта Россия, опять меня подвели. Уже неделю посылка на сортировке. Думал, успею получить и включить в схему тройник. Но, к сожалению, будем пробовать на 5 мл. Я планирую собрать такой стенд в метровом исполнении. Конечно же, конструкция не будет похожа на детскую игрушку. Только, к сожалению, пока не могу найти длинную стеклянную трубку. В качестве жидкости можно использовать спирт, эфир. Ну а в данной модели залит дихлорметан. Здесь нужно вещество с низкой температурой кипения, и у последнего она составляет плюс 39,6 градусов Цельсия. Это при нормальном давлении. А если еще и подвыкачать воздух, температура кипения снизится, и можно будет поюзать другие жидкости, например, спиртик. На данный момент у меня проблема заключается в комплектующих. Из химической посуды мне нужны 2 колбы, длинная стеклянная трубка и резиновые крышки, которые, к сожалению, я не могу купить у себя в городе. Но нет у нас химических магазинов. Советуйте, чем можно заменить, взяв эти комплектующие, например, в хозяйственном магазине. В общем, курицы дали заряд конденсатором. Где-то около 2,5 вольт дают 3 штуки. Давайте попробуем что-нибудь зацепить легонькое. Стартер автомобиля, конечно, я не буду дергать. Надо хотя бы что-то низкоэнергопотребляющее зацепить, попробовать. Аппаратура, работающая с жидкокристаллическими дисплеями, как раз маломощная. Как видите, балалаечка завелась, причем где-то на вольт больше, наверное, я ей дал. Думаю, конечно, что большинство она забирает у конденсаторов, но курицы-то все равно их подпитывают. Давайте покажу одним планом. Именно на куричном источнике энергии. Я, конечно, скептически к этому относился, но работает балалайка-то, и запитана она от куриц. А давайте попробуем запитать вот эти часы. Так называемые кварцевые часы, в которых в качестве колебательной системы применяется кристалл кварца, должны кушать немного больше энергии, так как являются электромеханическими, и в них уже есть подвижные детали, например, шестеренки. Как видите, работают. К большому сожалению, не могу показать, сколько миллиампер все это дело потребляет. В который раз уже повторяюсь, спален у меня он. На другом стенде, который я планирую собрать, обязательно подцеплю и миллиамперметр, и вольтметр. Ну, в общем, работает на 2 птицах. Не знаю, насколько хватит. 10-20 минут. Заряд конденсатора, конечно же, не вечен. И часы потребляют, наверное, больше. Таймлапс, но нет у меня времени снимать. План дальнейшего теста был такой. Подцепить ионистор, собрать блокинг-генератор и посмотреть, насколько светодиода хватит. Вот, я даже ионистор на плате нашел. Конечно, в планах у меня было задействовать 10 куриц. Но это уйма времени. Да еще и совершенно другая идея пришла. Буду перепечатывать. Если у тебя есть идеи по этим курицам, обязательно пиши буквы под видео. Посмотрите, что у меня есть. Это советские часы 86-го года. Электроника 7. Кто помнит такие? На ЖД вокзалах, например, висели.
следующем видео вскрою их, посмотрю, что там, да и вам покажу, если хотите. Огромнейшее спасибо вот этим ребятам, которые перечисляют мне денежки на все различные мои будущие самоделки. С помощью вас я купил эти курицы. Спасибо, ребята. Но я с тобой не прощаюсь. Главное, не болей. И храни тебя Господь. До встречи.